Привет, друзья! Сегодня речь пойдет о формуле Штайнмайера и о том, почему нельзя называться пороховодом, почему это является постыдным и почему верить Порошенко – это просто себя не уважать. Как вы знаете, вчера многие пороховоды вышли на Майдан, потому что Порошенко назвал формулу Штайнмайера по формуле Путина и полной капитуляции. Сьогодні формулою Штайнмайера називається формула Путіна. Ніякої формули Штайнмайера не існує в природі. Це російська вигадка. Ніколи до вчорашнього дня жоден представник України ні письмово, ні в іншій формі ніколи не схвалював формулу Штайнмайера. Слышите, пороховоды, формула Штайнмайера – это зрада, формула Штайнмайера – это капитуляция, и формула Штайнмайера – это план Путина. Многие из вас не знают, но в 2016 году Петр Алексеевич Порошенко был, угадайте, что? Да, правильно, инициатором формулы Штайнмайера. Створені питання підготовки до виборів. І домовилися зараз продовжити на рівні експертів, на рівні робочих груп роботу по підготовці концепції виборчого законодавства, імплементації так званої формули Штайнмайера, куди ми бачимо позиції, які мають бути складовими при визнанні виборів такими, що відбулися, що є вільними. Вірити в наше время нельзя никому. Порой даже самому себе. Ну что, Петюня, допрыгался на Майдане? Доскакался? Вот тебе пришел и конец, потому что ни один уважающий себя пороховод услышал то, как ты поддерживал в 2016 году формулу Штайнмайера, твоими же словами, поддерживал капитуляцию и план Путина. Ни один уважающий себя пороховод уже не выйдет под твои знамена против формулы Штайнмайера. Он может выйти просто против формулы Штайнмайера, но под твои знамена он уже никогда не пойдет. Потому что какой бы интеллектуальный уровень ни был у пороховодов, они после этого видео прекрасно понимают, как ты ими нагло манипулируешь и используешь любые политические мотивы для реализации своих целей. Пока! Ніколи до вчорашнього дня жоден представник України ні письмово, ні в іншій формі ніколи не схвалював формулу Штайнмайера. Імплементації так званої формули Штайнмайера. Зашквар.